надоело бороться с храпом? Снорекс. Вы забудете о плохом сне навсегда. Вы можете сколько угодно все отрицать, но у вас есть эта проблема, вы это знаете. Читайте дальше, чтобы избавиться от храпа навсегда. Облегчает носовое дыхание. Стимулирует функции дыхательной мускулатуры. Уменьшает выделение слизистых. Увеличивает эластичность и упругость мышц мягкого неба. Уменьшает объем лимфоидной ткани глоточной миндалины. Причины возникновения храпа. Слабые мышцы мягкого неба. Поток воздуха, проходящий через суженные дыхательные пути, заставляет мягкие ткани стучаться друг от друга, что приводит к их травмированию. Лишний весовой он способен затруднить дыхание во время сна из-за высокого положения диафрагмы. Хроническая усталость. Провоцирует хроническое кислородное голодание. Нарушения сердечно-сосудистой системы. Могут привести к синдрому обструктивного апноэ. Вредные привычки.